Я говорю за всех, кто здесь погиб. В моих стихах глухие их шаги, их вечное и жаркое дыхание. Я говорю за всех, кто здесь живет, кто проходит огонь и смерть и лед. Я говорю, как плоть твоя, народ, по праву разделенного страдания. Эти строки принадлежат Ольге Федоровне Бергольц, которая для многих ленинградцев в страшные годы блокады стала поэтессой, олицетворяющей стойкость Ленинграда. В этом году ей исполняется 110 лет со дня рождения. Родилась Ольга Бергольц 16 мая 1910 года в семье врача. Окончила филологический факультет Ленинградского университета, работала журналисткой. Но не все удачно складывалось в судьбе молодой женщины. В 1938 году был расстрелян ее первый муж, поэт Борис Корнилов. Его имя долго было под запретом. Но беда, как водится, не приходит одна. В ночь с 13 на 14 декабря 1938 года пришли и за ней. Ольге было предъявлено обвинение в контрреволюционной деятельности. Статья была расстрельной, а обвинение ложным. В 1939 году в ее невинности все-таки разобрались, но надежда на счастье перечеркнула война. Поистине народное признание пришло к Ольге Федоровне именно в годы Великой Отечественной войны. Бергольц почти ежедневно выступала по радио, обращаясь к жителям осажденного Ленинграда. Ее негромкий певучий голос, в котором слились и боль, и страдания, и героизм защитников Ленинграда, говорил правду о городе, ничего не скрывая и не украшая. И вся страна знала, что Ленинград и в кольце блокады продолжает жить и бороться. Бергольц не только выступала по радио. Часто с бригадой артистов она выбиралась и на фронт, который проходил совсем рядом с городом, читала свои стихи бойцам, защищавшим Ленинград. Стихи Ольги Бергольц оказались сильнее фашистских снарядов, костлявой руки голода и безвозвратности потерь. Это был вечный огонь надежды, мужества, желания жить всем смертям назло. Есть высшая справедливость в том, что именно Ольга Бергольц нашла те проникновенные строки, которые переживут ее в веках. Эти 6 слов знает каждый уважающий себя человек. Розы растут на братских могилах Пискаревского кладбища. 500 000 ленинградцев покоятся здесь. Ленинградский совет депутатов трудящихся предложил ей сделать надпись на Пискаревском кладбище. Надпись, которая должна быть высечена на гранитной стене. Архитектор Левинсон сказал, что нужно побывать на Пискаревском кладбище. Невыносимое чувство печали, скорби настигло меня в ту минуту, вспоминает Ольга Бергольц, когда я шла по этой страшной земле. Я поглядела вокруг на эти страшнейшие и героические могилы и вдруг подумала, что нельзя сказать проще и определеннее, чем «так их много под вечной охраной гранита, но знай, внимающий этим камням никто не забыт и ничто не забыто». Был день как день. Ко мне пришла подруга. Не плача рассказала, что вчера единственного схоронила друга. И мы молчали с ней до утра. Какие ж я могла найти слова? Я тоже ленинградская вдова. Мы съели хлеб, что был отложен на день. В один платок закутались вдвоем. И тихо-тихо стало в Ленинграде. Один стуча трудился метроном. И стыли ноги, и томилась свечка. Вокруг ее слепого огонька образовалось лунное колечко, похожее на радугу слегка.
Когда немного посветлело небо, мы вместе вышли за водой и хлебом и услыхали дальние канонады, рыдающий тяжелый мерный гул. То армия рвала кольцо блокады, вела огонь по нашему врагу. Как мы в ту ночь молчали, как молчали. Но я должна, мне надо говорить с тобой, сестра, по гневу и печали. Прозрачны мысли, и душа горит. Уже страданием нашим не найти ни меры, ни названия, ни сравнения. Но мы в конце тернистого пути и знаем, близок день освобождения. Наверное, будет грозный этот день, давно забытой радостью отмечен. Наверное, огонь дадут везде, во все дома дадут на целый вечер. Двойною жизнью мы сейчас живем. В кольце, во мраке, в голоде, в печали мы дышим завтрашним, свободным, щедрым днем. Мы этот день уже завоевали. Сестра моя, товарищ, друг и брат, ведь это мы, крещеные блокадой. Нас вместе называют Ленинград, и шар земной гордится Ленинградом.